Сахар бьет не по фигуре. Сахар бьет по мозгу. И чем старше вы становитесь, тем сильнее удар. Исследования последних лет показывают, связь между уровнем сахара в крови и здоровьем мозга намного глубже, чем мы думали. После 50 лет именно сахар может запускать в мозге воспаление, нарушать память, мешать сну и даже ускорять старение. И, увы, мы часто даже не замечаем, как это происходит. Сегодня поговорим о том, как именно сахар влияет на работу мозга, какие симптомы могут быть сигналом опасности и как можно помочь себе простыми, но важными шагами. С возрастом наш мозг становится особенно уязвимым. И один из главных врагов — глюкоза в избытке. Даже если у вас нет диабета, скачки сахара в крови влияют на мозг каждый день. Когда уровень сахара подскакивает, в мозге запускаются микровоспаления. Это может повлиять на концентрацию, скорость мышления, способность запоминать, а на эмоциональную устойчивость. Ученые называют это инсулин-резистентностью мозга. Когда клетки перестают воспринимать инсулин, и мозг буквально остается без топлива. Особенно опасно это после 50. С возрастом чувствительность мозга к инсулину падает, а уровень воспалительных процессов растет. Исследование медицинского колледжа Вейл Корнелл Medical College выявило тревожную связь между преддиабетом и ухудшением работы мозга. Преддиабет — это состояние, при котором уровень сахара в крови повышен, но еще не достигает порога диабета. Однако даже в этой фазе начинаются серьезные изменения в мозге. У людей с преддиабетом на 30% чаще наблюдаются нарушения краткосрочной и рабочей памяти. МРТ показала уменьшение объема серого вещества, особенно в областях, отвечающих за внимание, самоконтроль и обработку информации, таких как префронтальная кора и гиппокамп. Иными словами, даже без диабета высокий сахар может постепенно разрушать когнитивные функции, особенно после 50 лет. Надежда Николаевна, 63 лет, жаловалась, что путает слова и забывает, куда положила свои вещи. Оказалось, высокий сахар. Она убрала сладкое, добавила белок в завтрак и стала больше гулять. Через месяц сказала, в голове как будто прояснилось. Как сахар влияет на настроение и сон? Сахар — это не просто вкусный продукт. Это вещество, которое активно вмешивается в работу мозга. Когда вы съедаете что-то сладкое, булочку, конфету, даже полезный йогурт, уровень глюкозы в крови резко подскакивает. В ответ организм выбрасывает инсулин, чтобы понизить сахар. И вот здесь начинается самое интересное. Инсулин часто работает слишком эффективно, и уровень глюкозы падает ниже нормы. А для мозга глюкоза — основной источник энергии. Он воспринимает ее нехватку как сигнал опасности. В результате активируются зоны мозга, отвечающие за тревожность. Повышается уровень кортизола, гормона стресса, нарушается выработка серотонина, гормона спокойствия и радости. При резком снижении сахара мозг буквально включает панику. Отсюда внезапная раздражительность, плаксивость, чувство «жизнь не в радость». Сладкое также влияет на сон. А почему вы плохо спите после вечернего десерта? Дело в том, что избыток сахара мешает выработке мелатонина, гормона сна, а скачки инсулина ночью сбивают естественные циркадные ритмы. В итоге трудно заснуть, сон прерывистый, пробуждение с ощущением разбитости. В исследовании Университета Колорадо участники, которые ели сладкое после 9:00, засыпали в среднем на 23 минуты дольше и чаще просыпались ночью. Особенно остро это ощущается после 50 лет. С возрастом снижается толерантность к глюкозе, чувствительность к инсулину нарушается, и даже маленькие порции сладкого могут вызвать большие колебания. Пример. Женщина 62 лет, учительница на пенсии, жаловалась, что просыпается около 4 утра в тревожном состоянии, а потом долго не может уснуть. После исключения вечернего печенья и добавления небольшого количества зеленой гречки с овощами, сон стал крепче, тревоги ушли. Сладкое не дает радость. Оно сначала возбуждает мозг, а потом резко бросает его в упадок. Этот маятник истощает нервную систему. Как сахар разрушает память и повышает риск инсульта. Вы когда-нибудь забывали, зачем зашли в комнату? Или ловили себя на том, что слова будто застревают? Это не всегда возраст. Иногда сахар. Когда в крови постоянно высокий уровень глюкозы, она начинает повреждать сосуды. Особенно мелкие, а именно они питают мозг. Это называется гликотоксичность. Сахар буквально карамелизует белки и стенки сосудов, делая их хрупкими. Сахар повреждает эндотелий, внутреннюю выстилку сосудов. Это ухудшает кровоснабжение мозга, особенно в области гиппокампа, центра памяти и обучения.
Что это дает в реальной жизни? Ухудшается кратковременная память, снижается концентрация, растет риск микроинсультов, о которых вы даже не узнаете. Исследование. Ученые из Гарвардской школы общественного здравоохранения провели сканирование мозга у людей с высоким потреблением сахара. У них объем гиппокампа был в среднем на 10% ниже, чем у тех, кто ел мало сладкого. При этом память и скорость реакции снижались на 20-30%. А теперь внимание, речь не только о тортах и конфетах. Сахар скрыт повсюду. В соусах, йогуртах, хлебе, даже в фитнес-батончиках. Особенно уязвимы женщины после 50. Гормональные изменения замедляют метаболизм, повышается инсулинорезистентность, мозг становится чувствительнее к колебаниям сахара. Тамара Петровна, 67 лет, заметила, что после каждого невинного пирожка ей тяжело сосредоточиться. Убрала сладкое, перешла на цельные продукты. Через месяц уже легче читала, стала быстрее подбирать слова и меньше волновалась в общении. Если вы хотите сохранить ясность ума, начните с того, что кладете в тарелку. Мозг любит стабильность, а сахар дает качели. Как понять, что сахар уже влияет на ваш мозг? Сахар– коварный спутник. Он не всегда дает о себе знать сразу, но тело подает сигналы. Главное– это услышать их. Вот на что стоит обратить внимание. Утренний туман в голове, проснулись, а мозг будто не включается. Это может быть не просто усталость, а колебание сахара. Тяга к сладкому после обеда. Организм требует быстрой энергии, наверное, значит, вы уже в сахарных качелях. Раздражительность без причины. То, что кажется характером, может быть падением глюкозы. Особенно, если вы нервничаете между приемами пищи. Сложнее концентрироваться. Читаете и не помните, о чем был абзац. Это не всегда возраст, это может быть питание. Головные боли в течение дня. Скачки сахара влияют на сосуды, особенно если вы часто пропускаете приемы пищи. Сонливость после еды. Вроде поели, и сразу хочется лечь. Это может быть реакция на избыток углеводов. Нарушение сна. Часто просыпаетесь ночью или не можете уснуть. Организм может пытаться стабилизировать уровень сахара. Светлана Михайловна, 62 лет, жаловалась на забывчивость и головокружение. Вела дневник питания. Оказалось, с утра каша с медом, днем банан и сладкий чай. Исключила сахар и через 2 недели уже отметила. Стала просыпаться бодрой и вспоминать, где оставила очки. Если вы замечаете подобное, не пугайтесь. Это не приговор, это сигнал, и на него можно повлиять. Что делать? 7 шагов, чтобы спасти мозг от сахара. Минарен, нюршайна, кюкюмана, ташайнина. Ва, тунейнени. Если вы узнали себя в предыдущих признаках, это не повод для страха. Это возможность изменить ситуацию. Мозг после 50 еще способен к восстановлению, если создать условия. И вот что помогает. Уменьшите количество свободного сахара. Это не только про конфеты, скрытые сахара, в соках, сладких йогуртах, соусах и даже хлебе. Главное не бросать резко, а мягко снижать дозу. Например, вместо сахара в чай немного корицы или лимона. Завтракайте белком и клетчаткой. Такой завтрак стабилизирует уровень сахара на весь день. Например, омлет и тушеные овощи, гречка с творогом, нежирный сыр и цельнозерновой хлеб. Делайте перерывы между приемами пищи. Идеально 3-4 часа без перекусов. Так организм не уходит в режим сахарных качелей. Добавьте продукты с хромом и магнием. Хром снижает тягу к сладкому, а магний помогает нервной системе. Что есть? Брокколи, гречка, орехи, шпинат, фасоль. Пейте чистую воду. Иногда мы путаем жажду с голодом. 1 стакан перед приемом пищи, и тяга к сладкому снижается. Спите не меньше 7 часов. Недосып увеличивает желание сахара. Мозг ищет быстрый источник энергии. Хронический недосып– один из факторов ускоренного старения мозга. Уменьшайте стресс. Стресс усиливает тягу к сладкому через кортизол. Помогают дыхательные практики, медленные прогулки, вечер без телефона, дневник. Елена Анатольевна, 58 лет, заменила вечерний чай с печеньем на ромашку с грецкими орехами. Через месяц сказала: «Я будто проснулась, меньше тревоги, яснее мысли, и вес пошел вниз». Чем заменить сахар? Полезные сладости, которые не вредят мозгу. Когда мы говорим о вреде сахара для мозга, речь не о том, чтобы навсегда забыть о сладком. Важно научиться находить такие вкусы, которые радуют, но не разрушают нейроны. С возрастом чувствительность мозга к колебаниям глюкозы возрастает. И резкие качели, то прилив энергии, то упадок, начинают сказываться на памяти, внимании и даже настроении.
Но тяга к сладкому может быть удовлетворена иначе. Мягко, естественно и безопасно. Запеченное яблоко с корицей при запекании яблоки становится ароматнее и слаще, без добавления сахара. Корица помогает стабилизировать уровень глюкозы и снижает инсулинорезистентность. Исследование в American Journal of Clinical Nutrition показало, что корица может замедлять опустошение желудка и снижать уровень сахара в крови после еды до 25%. Нина Гергиевна, 67 лет, страдала от вечерних набегов на сладкое. Ее внук однажды запек ей яблоки с орехами и корицей. «Это было как десерт, только без угрызений совести», — вспоминала она. Через месяц таких замен тяга к конфетам заметно снизилась. Каркаде или чай из корня солодки. Некоторые травяные чаи обладают сладковатым вкусом, но не содержат сахара. Каркаде содержит антоцианы — природные пигменты с антиоксидантной активностью, а солодка действует как натуральный подсластитель. Важно, солодка повышает давление, поэтому ее нужно использовать умеренно и не пить каждый день. Ученые из Университета Мэриленда показали, что антоцианы в каркаде защищают сосуды и замедляют возрастные изменения мозга. Чернослив, курага, инжир, сухофрукты содержат натуральный сахар, но они упакованы в клетчатку и микроэлементы, которые замедляют всасывание глюкозы. Например, магний и калий в кураге поддерживают нервную систему, а чернослив богат полифенолами, полезными для сосудов мозга. Съесть пару штук после обеда или добавить в кашу — это не только вкусно, но и стабильно по гликемическому эффекту. Горький шоколад от 85% какао. Такой шоколад содержит теобрамин, магний и флавоноиды, вещества, которые улучшают приток крови к мозгу и поддерживают настроение. В Гарварде было проведено исследование, где показано, что флавоноиды из какао улучшают когнитивные функции у пожилых людей уже через 8 недель употребления. Галина Сергеевна, 71 год, раньше съедала по 3 печенья к чаю. Сейчас у нее в шкафу лежит плитка горького шоколада. Я ем один кусочек после ужина. И больше не тянет на сладкое. Финик с орехом финик — природный источник глюкозы и клетчатки. А орех добавляет жиры, которые замедляют всасывание сахара. Это мощная, но сбалансированная альтернатива конфетам. Исследование в Nutrition Journal показало, что умеренное употребление фиников не вызывает скачков сахара даже у людей с нарушенной толерантностью к глюкозе. Организм продолжает хотеть сладкого, особенно при усталости или стрессе. Но мозгу не нужен рафинированный сахар. Ему нужна стабильность, питание и забота. Когда вы выбираете запеченное яблоко вместо булочки или чай с корицей вместо газировки, вы не просто снижаете калории. Вы защищаете свой мозг от перегрузки и поддерживаете ясность мысли. Как выстроить питание для мозга после 5-10 лет? С возрастом питание влияет не только на фигуру, но и на ясность ума. После 50 лет мозг становится особенно чувствителен к дефицитам, воспалениям и скачкам сахара. То, что раньше сходило с рук, теперь отражается на памяти, настроении и даже эмоциональной устойчивости. Но есть хорошая новость. Рацион можно перестроить мягко, без стрессов и крайностей. Главное — знать, какие продукты действительно питают мозг, а какие его разрушают. Белок каждый день, особенно утром. Мозгу нужны аминокислоты, строительные кирпичики для нейромедиаторов. Без них трудно синтезировать дофамин, серотонин, ацетилхолин — вещества, отвечающие за мотивацию, внимание и спокойствие. Исследование Университета Оксфорда показало, что у людей с низким уровнем триптофана в рационе — это аминокислота из белка — чаще наблюдаются эпизоды тревожности и апатии. Включите в завтрак яйцо, творог, греческий йогурт или хумус. Это дает стабильную энергию и поддерживает нейрохимию мозга. Медленные углеводы — не враги, а союзники. Полностью отказываться от углеводов не нужно. Но важно выбирать те, что медленно повышают сахар в крови. Полезные источники — цельнозерновая овсянка, гречка, киноа, отварный картофель, батат, бобовые. Исследование Гарвардской школы общественного здравоохранения показало, что питание с низким гликемическим индексом связано с более низким риском когнитивных нарушений у женщин старше 60 лет. Эти продукты питают мозг равномерно и предотвращают упадок сил днем. Омега-3 — питание для нейронов. Омега-3 жирные кислоты — строительный материал для клеточных мембран мозга. Особенно важна докозагексаиновая кислота, ДHA, которая составляет до 40% липидов коры головного мозга. Источники: жирная рыба, лосось, сардины, скумбрия, льняное масло, грецкие орехи. Метаанализ, опубликованный в Frontiers in Aging Neuroscience, показал, что регулярный прием омега-3 улучшает память, скорость мышления и снижает риск деменции.
Даже 2-3 порции рыбы в неделю уже дают заметный эффект. Полифенолы– антистресс для мозга. Это вещества, которые защищают клетки от воспаления и окисления. Больше всего их в темных ягодах, какао, зеленом чае, специях, куркума, розмарин, красном луке и баклажанах. В 2022 году в Испании было проведено исследование, в котором участники в возрасте 60+ получали полифенолы в виде чая и специй. Через 3 месяца у них улучшились когнитивные тесты и снизились маркеры воспаления в крови. Вода и режим приемов пищи. Даже легкое обезвоживание влияет на концентрацию и настроение. А нерегулярные приемы пищи нарушают метаболизм глюкозы– главный источник топлива для мозга. Начинайте день со стакана воды. Питайтесь регулярно, без долгих перерывов и без постоянных перекусов. Последний прием пищи не позже, чем за 2-3 часа до сна. Питание для мозга– это не модная диета. Это вклад в качество жизни, в ясность, спокойствие, способность радоваться и помнить. Когда после 50 вы едите осознанно, вы не просто кормите тело, вы создаете условия, в которых мозг чувствует себя в безопасности и работает на вас. Как стресс и сахар усиливают разрушение мозга после 50. С возрастом мозг теряет устойчивость к перегрузкам. То, что раньше можно было пережить и забыть, после 50 оставляет след в виде тревожности, забывчивости и усталости. А если к стрессу добавляется избыток сахара, запускается опасный цикл. Почему сахар усиливает эффект стресса? Когда мы переживаем стресс, организм выделяет кортизол– гормон, который помогает справиться с опасностью. Но если кортизол высокий постоянно, он начинает разрушать нейроны в гиппокампе, области мозга, ответственной за память. Исследование Университета Калифорнии показало, что хронический стресс у пожилых людей уменьшает объем гиппокампа, мозга памяти, на 12% в течение 5 лет. Теперь представьте, что на этом фоне вы регулярно едите сахар. Он резко повышает уровень глюкозы в крови, а потом также резко его снижает. Это вызывает тревожность, раздражительность и ощущение внутренней нестабильности. А мозг в это время воспринимает ситуацию как угрозу и выбрасывает еще больше кортизола. Стресс плюс сахар– это двойной удар по нейронам. И чем старше мы становимся, тем труднее восстанавливаться после таких всплесков. Что помогает? Первый– устойчивый режим. Одно и то же время сна, еды, прогулок. Это снижает тревожность, даже если в жизни много неопределенности. Второй– снижение сахара и быстрых углеводов. Мозг любит стабильность, а не американские горки. Третий– физическая активность хотя бы 20 минут в день. Это помогает сжигать избыток кортизола и повышает уровень дофамина. Четвертый– мягкие вечерние ритуалы. Теплый свет, ромашковый чай, музыка, дыхательные практики. Все это сигнализирует мозгу. Ты в безопасности. Мозг не компьютер, который просто стареет. Он постоянно обновляется, реагирует на то, что вы едите, как вы спите и насколько вы спокойны. Сахар не враг, если в балансе. Но его избыток, особенно после 50, может нарушить память, испортить настроение и ускорить старение мозга. Берегите себя, слушайте тело, оно всегда подает сигналы. И зачастую гораздо раньше, чем появляются диагнозы. Если вы замечаете упадок сил, тревожность, забывчивость, возможно, пришло время пересмотреть не только питание, но и ритм жизни. Расскажите в комментариях, замечали ли вы у себя влияние сахара на настроение или память? Поделитесь своим опытом. Он может быть важным для других. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Мы говорим о здоровье просто и с заботой. И загляните в Telegram. Там каждый день короткие понятные советы о том, как быть энергичнее, спокойнее и яснее в любом возрасте. Ссылка в описании и в закрепленном комментарии.